Бюджету нужны дополнительные серьезные источники. Еще раз повторяю, серьезные финансовые средства должны идти в бюджет. Потому что вот на этот час, я могу там ошибиться в каких-то цифрах, но на начало мая неисполненных просьб, заявлений, писем, министерств, в том числе, ведомств, глав администрации, глав сел, поселков, граждан, было примерно на 841 миллион. 841. Я думаю, сейчас цифра это уже равна 900 миллионам. Это те мероприятия, которые тоже являются срочными и неотложными. И на эти просьбы и обращения нужно реагировать. Без денег это сделать невозможно. В республике участились, к сожалению, как и в прошлые времена, пожары, горят же жилые дома. Тут много причин, и нагрузки, и в том числе и майнинг неконтролируемый, когда ставится эта аппаратура в местах, где проводка плохо защищена, где ветхие строения, и возникают очаги пожаров, в том числе с тяжелыми последствиями. Много оползневых процессов, много сельских проселочных дорог, которые нужно ремонтировать срочно, много искусственных сооружений, которые пришли в негодность, я имею в виду мосты, переходы, и все это требует государственного подхода. Поэтому мы возлагаем на министерство серьезные надежды и уверены, что показатели будут значительно улучшены, чем в прошлые годы. А главы администрации помогут. Тут никаких местечковых не должно быть настроений. Все мы делаем одно общее дело. Мы знаем, где есть деньги большие по абхазским меркам, и эти деньги нужно на законном основании получать. Такая просьба. И второй вопрос, с чего мы начинали. Ковид никуда не ушел. На сегодняшний день, примерно по вчерашним, если цифрам судить, у нас инфицировано 6% населения. У нас очень высокий объем зараженных на 10 тысяч населения. Это больше 610 человек. Эти показатели значительно выше российских показателей. Это говорит о том, что мы скучно проводим очень много мероприятий. Когда речь идет об очагах, да, вот эти очаги, они носят скучный характер. Вот в частности то, что мы делаем с вами сейчас. Тут есть отдельные упреки в мой адрес, что в прошлом году не проводили заседания Кабинета министров. Они не проводились по известным причинам. Во-первых, надо было срочно реагировать на те или иные обстоятельства. И во-вторых, если у нас была бы техническая возможность, о которой мы говорили, мы, может, и сегодняшнее мероприятие тоже проводили бы на удалении. И это правильно. Поэтому мы должны продолжить выполнение распоряжения президента об ограничительных мерах. Ситуация непростая. Вы знаете число погибших от этой болезни. Но летальность, если говорить этими терминами, она 1,6% от общего числа заразившихся. Выздоровление тоже достаточно высокое. Если чему-то радоваться, то можно радоваться этому. Это примерно 96% на вчерашнее утро от общего числа заболевших. Мы исследовали за все это время, благодаря нашим специалистам, медикам, лаборантам, врачам, около 27% населения исследовали на предмет болезни. Наши специалисты, опять-таки, о которых я говорил выше, за все это время провели более 11 тысяч дополнительных исследований. Это очень большая работа, это очень немалая нагрузка на эти службы, которые мы в последнее время чем-то пытались подкрепить. Но проблемы реально существуют.
Понятно, из-за численности населения у нас на первом месте по заболеваемости город Сухум и Сухумский район. Это примерно 48,3% от общего числа. Очень высокий процент в Гудаутском районе, это примерно 15,6%. Высокий процент в Гагре, это 10,3%. Ачамчира 9,6%. Тхварчала он колеблется от 4% до 4,1%, 4,2%. В Гальском районе примерно 6,5%. Это не маленькие, к сожалению, цифры, и за каждой цифрой судьба человека. Поэтому и Министерство здравоохранения в лице вновь назначенного министра должны эту тему продолжать актуализировать. Она у нас на повестке дня. Началась вакцинация, которую вы знаете, но та информация, которая приходит, к сожалению, темпы, они очень низкие. Продолжает бытовать мнение о том, что ничего серьезного нет, у нас все в порядке, все хорошо, или а зачем нам нужна вакцинация? У нас не все хорошо, к большому сожалению, а вакцинация нужна. Может быть, мы вообще придем, когда у нас будут соответствующие запасы вакцины, к варианту обязательного вакцинирования. Обязательного вакцинирования. Потому что никто пока не зарегистрировал, что у нас все нормально. Вы помните, да, пошло на спад, потом пошли резкие скачки, причины одни и те же. Массовые, кучные мероприятия, которые проводятся в закрытых помещениях. Понятно, жизнь невозможно остановить, но безопасность, она на первом плане. Письменное обращение граждан свидетельствует и о том, что, к сожалению, отдельные чиновники забывают, что они наняты на работу. Как ваш коллега, могу многое простить, но никогда не прощу бездушного, безответственного отношения к людям. Вот хочу, чтобы мы с вами договорились еще на берегу. Бездушного и безответственного отношения к людям. Передайте своим подчиненным. Ко мне лично идет обширная информация, говорю вам прямо. Как не должно быть, как нельзя разговаривать с людьми, как нельзя, ссылаясь на свою занятость, отправлять беременную девушку, пожилого человека, который приехал из района, неважно откуда, приехал издалека в центр, приехал в надежде или приехала получить помощь, а сталкивается с глухой стеной. Так вот, чтобы вы понимали, эту стенку мы разрушим бульдозером. Бульдозер у нас есть. Прошу это учесть. И глав администрации, министров, заместителей министров, начальников управлений, отделов, все, кто получает государственные деньги. Давайте пересмотрите свое отношение. Да, я понимаю, о чем они скажут и о чем вы подумали сейчас. За эти деньги надо хорошо работать. Или надо освободить эту должность. Только так. Мы не можем допускать того, что, еще раз скажу вам, девушка, которая приехала из Тхварчала на 8-м месяце беременности, приехала не на личной автомашине или автомашине супруга, а на автобусе. Пришла в учреждение, где ей обязаны помочь, а ее просто, ей сказали, что часть денег нет, не до вас. Знакомо? Я думаю, знакомо. Вам всем. Это должно быть исключено. Это должно быть исключено.
Мы тоже могли недавно сказать в адрес женщины, которой надо было сделать операцию на тазобедренном суставе, я могу что-то путать, медицинские там, те термины и так далее, да? Но цифру хорошо помню. Для того, чтобы ее вылечить, государство абхазское заплатило 1 200 000. А сегодня у министра финансов не то, что 1 200 000, у него 12 000 собранных не бывает постоянно. Но женщину надо было вылечить, и мы это сделали. Это Министерство по туризму может себе позволить большие расходы, мы не можем. Мы не можем. У нас есть вопросы, связанные с нашим университетом. Да? У меня же на столе лежит список, контрольные карточки. В прошлом году у многих родителей не была возможность оплатить учебу. Так? Так. Насколько я информирован, руководство университета, ректор Гварами Олег Алексеевич пошел навстречу и сказал, никто не будет отчислен. Это очень хорошо, так и должно быть. Мы не можем никого отчислять из-за неоплаты года обучения. Никак. Лучше мы будем должны университету, чем кто-то будет отчислен. Так, Владимир Валерьевич? Да, только так. Это наша генеральная линия поведения, мы будем ею придерживаться.